Звуки живої природи та спалахи багаття. Працівники морського торговельного порту Южний змінили стіни рідного підприємства на спальні мішки та намети. Усе це заради пошуків справжнього героя. Три години автобусом і сім кілометрів пішки у суцільній темряві. Портовики вирушили на пошуки героя. Для цього на два дні виїхали на острів Троїцький біля витоку ріки Трунчук, що на кордоні з Молдовою. Форму поїздки обрали екстремальну. Вирішили навчитися виживати в умовах дикої природи й обрати у цій справі кращого. Таким чином 30 туристів розділилися на 5 команд. А змагання вирішили провести під пильним наглядом чотирьох інструкторів з виживання. Незважаючи на те, що за планами організаторів випробування мали початися зранку наступного дня, пригоди з'явилися одразу ж після виходу з автобуса. На молдавському кордоні пізнього вечора туристів зустріли не лише прикордонники. Комарі вирішили додати запалу портовикам. Втомлені ефектним початком подорожі. Туристи, озброївшись спальними мішками та аерозолями від комах, зустрічали першу випробувальну ніч. А наступного ранку, як і годиться, в умовах виживання ранній підйом о 6-й годині. Усі на інструктаж. Тут і психологічно підготують, і вузли навчать в'язати, і про виготовлення домівки з підручних матеріалів проінформують. Створення шалашу ось завдання, яке майбутнім героям необхідно виконати на суд журі на його виконання кожній команді дали день. Першою із завданням справилася команда автобази. Витратила на свою будівлю зовсім небагато часу, але на вигляд дуже міцна. Хоча невідомо чи сподобається журі, досить небезпечне розташування шалашу на схилі річки. Автобазівці таке розташування вдало використовують для активного відпочинку. Команда управления также не пасет задних. Поедут конкурс, работу и випатчинг. Сюда приехали научиться. Вот. Нас инструктора научили, был, так сказать, учебный, так сказать, час. Нам рассказали в каких условиях, каким образом, какие виды есть и как можно построить в данной ситуации. Мы решили выбрать, собственно говоря, для данной местности и для данной погоды условий мы решили сделать вот такой вот шалаш в принципе я так поняла все так делают не ну просто команда состоит из шести человек и чтобы поместить всех шесть нас фиг вам нам никак не подходит Честно говоря, наша команда вообще не старается выиграть, она э, работает за интерес и на интерес, не более того, я так понимаю, мы победили, не выйдем, конечно, ну, хотим, конечно, но это маловероятно. Вот. Но, э, во всяком случае, стараемся не пасть лицом в грязь. Отлично, иногда такое надо, хотелось бы даже, может быть, почаще, вот так вот выезжать и отдыхать. Это кажется, что оно тяжело. А реально, вот, когда отвлекаешься от работы повседневной, это уже кажется за отдых. Хотя у всех наверняка будут там какие-то мозоли, порезы и все остальное, но это лучший отдых. А для меня это скорее отдых. Звание это такое. не головне. Об'єднання Форвард у своєму складі зібрало працівників електроцеху, профілакторію та медичної частини порту. Шалаш будували так, щоб максимально задіяти умови, що вже надала природа. Менше затрат дійсно. і це саме... Проч, Прочний, Природний, природний ландшафт. Чотири дерева, три дерева. Ми дуже дружні. У нас все добровольне, само собою вийшло. команда. А почему у нас это хорошо получилось? Потому что мы очень внимательно прислушивались к каждому высказанному предложению. То есть без борьбы за лидерство, каждое предложение разумное принималось и целенаправленно использовалось в строительстве этого прочного дома. Команда РММ без жодної мотузки та цвяха лаштує свій дім. Так сильно прониклися духом экстремальных умов как рассказал нам инструктор сделали двух каскадную как бы каскадный шалаш сделали ну, под, подручными средствами то есть косички плетем из камыша из пробовали также из ивы плести так что с камыша он более прочный получается косичка очень хорошая. Ну, нормально, но мы не ощущаем особо таких это как бы нагрузок вполне, так как у нас ремонтный цех, мы связана работа с каким-то ремонтом постоянно, нам это как-то как, -то, как -то интересно даже. Не, конечно, хочется победить. У нас... Конкурентов слабо видится. Где они? Где они? Где они? Команда бобров напротив. Вот. Делает колобуду. Вот, Смотрите, Бункер. вот сколько камыша мы сейчас вот принесли. Олег так. несет. Это на крышу. Я из леса вышел. Был сильный Си. мороз. Артем, слишиш рубі, а я обіжав. Працівники РБУ опинилися, як мовиться, у звичних умовах. Частина команди, представники столярного цеху. Тому з деревом порались вправно і навіть перевиконали завдання, збудували не лише шалаш, а й стіл, лаву та підхід до річки. За що й удостоїлися звання бобрів від інших команд. Мы создавали, чтобы вместилось все количество людей, которые приехало. То есть в данном случае наша команда 6 человек. И чтобы было удобно и хорошо. Как э, пришли вот именно к такому виду? Чтобы было удобно. Из команды Самый высокий я, я поэтому вот так встал. Раз и смотрю, опа, чтобы я прошел головой. И случайно не ударился. Борьба это как бы второстепенная. Вообще отдых. Культурный отдых с коллективом и с природой. Ну, смотрю, нас вже називають бобрами, Хі -хі -хі, тому що у нас самий толстий брьовна, саме длінни. Як і годиться на природі, туристи чергували приємне з корисним. Праця працею, а обід згідно з розкладом. Береги річки Турунчук славні тим, що рибалки часто виїжджають сюди за значним уловом. Портовикам з цим не дуже пощастило. Щоправда, на рибну юшку вистачило. Увечері табором розповсюджувався романтичний настрій. Потріскування багаття та жива природа навкруги не могли подіяти по-іншому. Своїми емоціями ділилися прямо у новоспечених домівках. Я хотів би сказати, що за сьогоднішній день ми узнали багато нового, і на основі цього... этих знаний мы построили вот этот вот наш новый дом. Может быть, он где-то немножко неказистый, но э, зато он уютный, красивый, в нем есть цветы, есть э, место, где нам можно переночевать. На сегодняшний день это наш дом, и мы его построили сами. Для большинства из нас э, такое времяпровождение, конечно, не является определенной новинкой. Потому что мы связаны. Э, с, ну, если говорить обо мне, я связан с туризмом со школьных лет. Думаю, у многих и здесь и присутствующих тоже есть с этим э, определенные дух туризма. Дух туризма в нашей крови всегда присутствует. И вот на вот таком достаточно экстремальном экшен туре где мы познакомились с советами, которые нам давали профессионалы своего дела, которые являются специалистами по выживанию в таких экстремальных условиях. Мы на основе их приобрели, приобрели достаточно много опыта, который и вот воплотили. Мы можем выжить в любой ситуации в любом месте. Самый большой экстрим все-таки комары. Эмоции у всех всегда разные после отдыха. Кому-то мешали комары, кому-то буйные соседи. На самом деле, как бы отрыв от городской инфраструктуры полностью, то есть смена обстановки, она всегда положительно влияет на человека. Хочется отметить и Человек воспринимает новые ощущения, получает, воспринимает все по-новому. И когда он возвращается обратно, он э, полон силы и энергии на какое-то время. Это как зарядка для мобильника, наверное. По поводу комаров, допустим, я не знала, что они такие ядовитые здесь. А в принципе так я хотела посмотреть. Мне было очень интересно проверить, на что я могу вообще способна в жизни. Способна ли я в таких условиях Машины, выживать? Комарку, так. Поэтому для меня это было своего что рода испытание. Спираль... Всем, чем только можно. Спиральки, <сöring> <сöring> мазючки, пшикалки ну, и спальники – с которыми можно хорошо и головой веточки. укрыться и забыться. По-моему, это самое жестокое такое испытание в этом походе в нашем. Да. Действительно, кто выживет вот эти с этими комарами, тут будет последний герой. Прославили вашу команду за счет такого большого количества деревянных изделий бобрами. Как они? Потом. Да, гордимся. Просто здесь еще основная масса работников столярного цеха. Бобер это а, животное, которое трудолюбивое. Вот а, мы трудолюбивые, Может ты об этом поэтому говоришь, да. Это а те, кто не хочет, как бы, может быть, в силу своих возможностей, в силу своих каких-либо других причин, они не а, сделали такого. Поэтому ну, мы нет, мы трудолюбивые. Мы делали все вместе. Мы старались, чтобы нам было комфортно, уютно, и нашим оппонентам тоже, чтобы им тоже было комфортно и уютно с нами. Поэтому на благо общего дела старались. Научиться Даже это я делать. Я вспомню детство. Да. Вспом... Или детство. разнообразие. Нам до этого далеко. Когда были маленькие, когда я уже вырос с него. Приехать, научиться еще более. С каждой поездкой сюда чему-то учишься. Все-таки это познавательно, развлекательно но. да и Увидеть практично. новые места, во-первых, даже места Ой, э, той же рыбной ловли, посмотреть, э, где можно еще поехать самостоятельно, стоит ли, да, ли, стоит, да. стоит ли поехать э, на рыбную ловлю, где-то поискать, рядом находящиеся, познакомиться с людьми, больше пообщаться да, с э, работниками порта, с, с других команд, которых многих знаем, но с некоторыми там, некоторыми в первый раз мы встречаемся. Просто при, общении, при работе моментов таких во время работы практически нет. Пойдите Самое главное то, что собралась группа единомышленников в порту, порядка 30 человек, да? 5 команд по 6 человек, и которые сделали, вложили максимум своих, своих усилий, кто как на какую фантазию смог. Вот вы сами видели, проходили по всем палаткам, их или как ну, можно обозвать наши технические сооружения гидростроительные. каждый выразил свою фантазию настойчивость или устремленность. Ярким Самым ярким и удивительным диетра, да. это местные комары ярче и удивительнее просто не придумаешь по крайней мере сплоченная работа команды что приятно было спасибо всем в любом случае вот и просто приятно находиться. Комары – это Сейчас. ситуация. К ним от этого никуда не денешься, да. Они к нам, само собой. Все Мы знали, куда едут и что А так, а так хорошо. Речка. У вас есть мастерская? Зелень. Зелень. Лето. Комары. Последние Ры. герои и, и рыбы не клюют. Да, жарко. Все поработали очень приятно. Иногда хочется себя испытать в новой ситуации. Поэтому, ну, непривычно поставить себя в нештатную ситуацию. А я считаю, это такая ситуация есть. Даже вспомнить. те же комары. Да. И комары, вспомнить, и вспомнить детство да, а, да. И... и вообще познать себя никогда да. не вредно. Вспомнить армию. О, видите, сколько много Нет может возникнуть воспоминаний. О, Пионерский лагерь. Не видала мы получили здесь бесценный опыт, это, это, конечно, само собой. Но мы здесь прекрасно отдохнули, мы получили море удовольствий. Мы настолько еще больше сплотились, это замечательно. Після першої безсонної ночі з незвичними комахами та раннього підйому сон благодатно розлігся по табору, і поки деякі набиралися сил, команда РММ відточувала свої навички виживання. Під наглядом інструктора вирішили скуштувати делікатес, жаб'ячі лапки на багатті. Кадри, як то кажуть, не для слабих на нерви. По, -по вкусу. Но ну, немного, вот тоже перепеченные, но действительно вот, это э, как зажарить. вот получается как с филе курицы вот шашлычок такой. Зажарю. Є така прикмета: якщо знищити жабу, піде дощ, і справа тут не в забобонах, але на ранок зустрічали зливу. Але навіть за таких умов все одно вирішили обрати команду героя. Журі з п'ятьох чоловік оцінювали шалаш кожної команди. Від одного журі максимум 10 балів. Обійшовши усі домівки, винесли вердикт. На п'ятому місці, набравши 35 балів, опинилася команда управління. Автобаза отримала 37 балів і посіла четверте. Об'єднання Форвард виконали усі приписи інструкторів і увійшли до трійки лідерів. Ремеме за повністю виконаний шалаш у стилі еко та проявлену відвагу у приборканні плазунів, отримали 49 балів і друге місце. А переможцем стали бобри з команди РБУ. На такій приємній ноті свою подорож завершили святковим обідом. В цілому результатом я доволен. очень хорошо, каждый постарался, каждый, в принципе, сделал то, на что был способен, то, что от него требовалось, то есть работали командами, каждая команда, значит, оказывала друг другу взаимопомощь, ну, я имею в виду внутри команды, и в целом результат мы видим, то, что было нужно, то они и сделали. Учитывая то, что значит, по уровню подготовки Группы были разношерстными, да. То есть есть тут бывалые рыбаки, бывалые значит, альпинисты, туристы. И есть просто люди, которые приехали первый раз. И причем как-то так специально их никто не подбирал, что вот, допустим, к более слабой команде представить кого-то сильного, вот, и в итоге получилось так, что в одной команде, у которой было три девочки, они заняли первое место по итогам, допустим, конкурса построения временного жилища. Вот. Поэтому э, сказать, что усвоили информацию, допустим, на оценку хорошо и отлично, я с уверенностью могу сказать. Дождь здесь как бы для этих районов, я не скажу, что стихийное бедствие, но сами видите, что почва раскисает мгновенно, то есть... Машини почнуть буксувати, застрівати. Поэтому виживання що не кончилось, тому що нам до места збора на автобус 7 кілометрів. Після завершення тренувальних днів кожен отримав свідоцтво від спортивного клубу Форсаж. У свідоцтві підтвердження, залік на виживання у диких умовах здав невідмінно. Тренувальні дні позаду компетентне журі виявило команду переможця у боротьбі за виживання. А от звання справжнього героя здобув кожен, хто завітав цими днями на острів Троїцький.